Так, запись идет. Картон материал 1.1.26 ВВ. Теперь стартовать. Камера сказала, что актуализирование прошло успешно. Обновилась система. Давайте проверим. Все обновилось. 1.5.40 ВВ. Ну, просто интересно, изменится что-то или нет. Ну, ладушки. Где были у бабушки? Добрый день. Здравствуйте. На работу еду. Вторая смена сегодня. Вторник. Плюс 20. Ну, неплохо. Так. Ответили мне из поддержки насчет видеорегистратора. Уже сколько дней переписываюсь с ними, наверное, чуть ли не неделю, что ли. Короче, спросили, какая у вас в системе там версия. Надо, чтобы 1.1.50, что ли, там было. Ну, сейчас точно не помню. Или 40 ВВ. Пошел посмотрел. Другая, старая. Написал им. Они сказали, как мне обновить систему. У меня же скачано приложение от этой камеры. Вот, сначала в приложении обновил версию. Потом соединил телефон с камерой и обновил в камере версию. Все, теперь у меня новейшая версия. Я уж боюсь соврать, какая там номер, я не помню. 1.1.50 или 1.1.40 там ВВ. Не помню. Ну, в общем, все обновилось. Теперь вот мне надо сейчас вот прокатиться и посмотреть. Ну, я как прокачусь? Я на работу еду, естественно. Надо поговорить, помикрофонить. И посмотрю, лучше стало записывать или нет звук. И что я заметил, когда видео вот монтирую, да? Я вот когда обрезаю там что-то, да, что мне не надо. И вот в звуке щелчки какие-то легкие такие слышно, когда вот сюжет вот нарезаешь. А в старой камере не было, там все было плавненько. Ну, посмотрим. 2.09 бензин. Как вы уже видели в моем видео, вчера ехал с работы, вот тут вот женщина не могла с длинным прицепом заехать вот в поворотик направо. Вот сюда направо она не могла въехать. Так, конечно, с таким длинным прицепом сюда завернуть. Ну, как-то она заехала. Но я думаю, только задом. Потому что с той стороны, с таким длинным прицепом заезжать направо, это нереально. Там дерево с другой стороны на дороге растет. Так что, скорее всего, вот я им сказал, вы задом пробуйте. Вот задом, наверное, они, может быть, и заехали. Может быть, я не знаю. Да. Проблема с демографией среди белого населения Земли. Ну, не хотим мы размножаться нормально, как наши предки, да? По отцовской линии-то я не знаю, сколько там было детей у моей бабушки. Не буду врать. Не помню. А вот по материнской линии, да, вот у моей мамы, у них в семье было 10 детей. Я у мамы один. Ее братья, сестры, никто больше 2 детей не имел. Кто-то даже вообще детей не имел. У меня 3. У моей жены их 5. У моей жены со мной 3 детей. Мои дети. Пока только у дочки. Дочка. Ой. Ну, мы сами виноваты. В этом не надо других винить. А другие расы размножаются. И еще как. Поэтому не надо удивляться, если через лет 100 там, да, нас будет вообще очень мало. А так как другие расы, как вот смотришь, да, как-то враждебно настроены, да, против нашей расы, возможно, нас будут притеснять, выселять, может быть, и что похуже. Я это никак не могу исключить. История говорит об этом. Ничего хорошего нам ждать не надо. Политики должны делать все возможное, чтобы мы размножались хорошо. Хотя бы поддерживать свою популяцию. Я ж не говорю о увеличении. Отработали 2-ю сменку. Так-то неплохо было бы, да? Ну,
одна машина там оторвалась, и вот это что перегар, так сказать, попер наверх. А у нас же, я же как-то рассказывал, поставили датчики очень чувствительные. И они от каждого пука они включаются. И все, сирена, все на улицу. 3 больших пожарки прилетело. Одна средненькая, одна легковушечка тоже от пожарки. Полицаи приехали. Ну, все хотят же денежки скассировать с фирмы. Фирма немало платит. Я шефу говорю, почему перестали так делать? Раньше как у нас было? Если что-то такое вот случилось, да, я звоню в пожарку, говорю, я такой-то, с такой-то фирмы, вот там сирена включилась, пожарная сигнализация, да, у нас ничего не горит, просто машина там, допустим, оторвалась, да. Они, ну все хорошо, там кнопочку нажали, эту сирену у тебя или как там стерли, и все, никто не едет. А сейчас нет. Сейчас все оцифровизовали, ну да. Датчики поставили чувствительные. И это теперь нельзя звонить им. Хотят все заработать денежку. Еще я удивился, скорая помощь не приехала. В прошлый раз было. Тоже, кстати, эта же машина оторвалась. Скорая помощь даже приезжала. На этот раз, наверное, все были айнзац. Ну, что, на вызове. Я так думаю. Ох, люди. Кассирен, деньги. А тут же как у нас в Германии? Ну, помимо того, я думаю, что, наверное, есть и те, кто там дежурят, да. А так у нас есть черная кошка. Черния. А также тут, ну, не все, как я думаю, да, а много есть добровольцы, так сказать, да. И они вот, допустим, там с какой-то периодичностью дежурят, так сказать. И вот, допустим, они сидят дома, и если поступает какой-то сигнал, вот как у нас в городе, да, включается сирена, где-то если авария случается, или что-то где-то пожар, или еще что-то, ну вот, но сирена на весь город включается, и они вот дома, да, они должны быть готовы, они соскочили, прыг в машину и полетели в пожарку, там одеваются и по вызову летят. То есть в течение там каких-то минут они должны прибыть в эту пожарную часть, так сказать. Вот. Ну, это я так думаю, что не все такие. Какая-то часть все равно, я думаю, они как настоящие пожарные работают, находятся на дежурстве там постоянно. А эти добровольцы так, добровольно. Ну, хотят люди. Пусть с ним. Работа, наверное, у них легкая. Допустим, я не думаю, что кто-то на такой работе, как у нас работает, да, захочет еще в свое свободное время вот так вот на стреме сидеть. На низком старте, так сказать. Не думаю. Так, маленькие выходные у нас, так сказать. Почему? А потому что у нас практически 24 часа свободное время. Завтра ночная. Завтра в ночь. Вот сейчас вот 22:29. Какая все-таки у этой машины подвеска жесткая. Каждую кочечку, каждую неровность чувствуешь. Как на телеге, блин. Ойра 87. Мой любимый светофор. Небо пока ясное. Где-то вдалеке тучи. Интересно, они идут к нам или они уходят? Или мимо проходят? Интересно, на эту камеру звездочку видно будет или нет? Одна вот звезда яркая такая, довольно-таки яркая, а другая вниз налево чуть-чуть, она не такая яркая. Интересно, видно с этим регистратором или нет? Оптика-то там отличная какая-то, японская. Ойра 83 бензин. Заехать заправиться, что ли? Бензин чуть-чуть подешевел. А чё? Июнь, все, последний месяц. Потом дотацию, эту скидку уберут, и опять цена процентов на 17 взлетит. И будет опять бензин стоить 2 за 2 евро. Куда мы попали? Куда он едет? Туда нельзя. Ночная. Ойра 83. Нормально так. Сзади он вижу. Без поворотов. Чудики. Сзади он едет Мерин без поворотов.
по барабану все. Купил кофе недавно по акции Nescafe Gold, это дорогущая, которая по идее. Видать, поэтому и сделали акцию, что оно какое-то пережаренное, видать, семечки. Вкус не очень такой приятный. И когда нюхаешь это само кофе, растворимый он кофе, запах какой-то, мало того, что как будто подгоревший, еще и какой-то такой, какой-то химии отдает. Ман. Вот тебе и Нескафе. Вот так вот. Чуть ли не 30 лет в Германии проездил. Ну, в прошлом году это уже было, просто сейчас что-то вспомнилось. И поймал болт колесом, спустило. 28 лет где-то я проездил, ничего не было. Офигеть, а тут на тебе. Плюс 10 на улице. И ночная закончилась. Едем домой, быстрее спать. Первая ночь всегда тяжело. В общем, вот я уже не помню, я говорил или нет. Но если уж повторюсь, не обессудьте. Старею. В общем, на видеорегистратор сделал апдейт, ну, другую, новую версию. Забил туда. И ничего не помогло. Как записывался звук плохо, так и записывается. Теперь они должны мне прислать новую карту памяти. Они думают, что это из-за нее. Ну, попробуем с ней. Если не поможет, ну, я даже не знаю, что делать. Придется, наверное, тогда отправлять эту камеру, пусть другую мне высылают. Кстати, видео записывается тоже как-то непонятно. То плохо, то хорошо. Я первый раз сообщал-то, что когда машина встречная едет, да, на скорости, то номерной знак не распознается. А потом на следующий день можно было распознать. Странно. Неужели это из-за карты памяти? Я не знаю, я не специалист. Посмотрим. Если ничего не поможет, отправлю ее назад, пускай другую посылают. Иногда прямо так вот все записывает. Прямо, ну, почти очень хорошо. Скрипогон, блин. Кто поможет, кто ответит, почему тормоза скрипят? Ну, а что толку? Как мне поможете вы, да? Версий-то несколько может быть. Повторюсь, поначалу скрипели, потому что скрепку там эту неправильно ее поставили. Поменяли, а все равно скрипит. От чего? Или то, что тормоза эти, ну, колодки Brembo такая фигня, что из-за них скрипит. Или, может быть, этот цилиндрик повернули так, что не совпало там с колодками. Я уже говорил, да? Что видео увидел. И все, тоже, может скрипеть. Ман. Начальник смены сейчас с утра не пришел. А мы одну машину остановили перед самым концом работы. Там надо было зибы поменять, почистить дюзу. Все это сделали, приготовили, все. Им только запустить размер, и понеслась. А никто же не предупредил. Ну, сами виноваты. Я дольше не стал оставаться. Итак, капут, блин. Ждешь. Не знаю, когда работа закончится. Предупредили бы заранее, мы бы по-другому сыграли. Мы бы сначала машину остановили, быстренько бы все поменяли, почистили и запустили бы. Потому что в таком движении оно все быстрее идет. Ну, хотели как лучше, а получилось как всегда. Галь, тут моей вины нету. У нас там этих начальников море. Сейчас в 7 часов придут и пускай запускают. Предупреждать.
О, кто-то дом купил, что ли? Тут дом у нас стоял уже пару лет. Никто не живет. Наверное, кто-то купил, раз вытаскивает все. Интересно у нас как вот соседи живут. Они столько раз в год ездят в отпуска, я не понимаю. Как так? Оба работают. Что, может быть, у немцев больше отпуск, чем у иностранцев? Как так может быть? Как можно по столько раз в год ездить в отпуск? Разве такое нормально? 3-4 раза в год точно. То летают куда-то, то на машине путешествуют. Все, я пошел спать. Спокойной ночи. Ура, товарищи, ура! Последняя ночная и выходные. В этот раз очень длинные, 2 дня. Ну, пятницу не считаю. Рассказывать особо нечего. Погода отвратительная. Дождик вроде бы прекратился, пошли в тепличку в маленькую высадить еще несколько кустов помидоров. Дождь зарядил. Ну, ман. Я чуть ли не на четвереньках там в этой маленькой тепличке лазил, кустики сосадил. А что, погода какая-то отвратительная. Бляха-муха. Неужели на мои выходные тоже такая погода будет? Думал, может быть, хоть погрилить, ну, шашлычок сделать, а посмотрел прогноз погоды. Дожди. Какой гриль? Какой шашлык? Бензин, Ойра 86. Погода дерьмо, настроение плохое. Надо радоваться, по идее, жизни. Что никаких таких вроде бы хронических болячек нету. И ребеночек, что ли, родился? На дому вон плакат повели. Лиза 2026. Плюс 13. Ха-ха. Погода хреновенькая, поэтому и черешня до сих пор еще не покраснела толком. Солнца не хватает, тепла. Плюс 12. Офигеть. Ну, будем надеяться, что сегодня спокойно смена пройдет. Последняя. Все. Выходные. И погода как раз классная на выходные. Ура! Шины хорошие. Зато все зеленое. А, поддержка же мне ответила. Это Рита или как ее зовут? Вот. Отправила мою, как сказать, проблему дальше. Видать, техникам или кому там, не знаю. А, это речь идет о моем видеорегистраторе. Да, в принципе-то, если бы, конечно, мне видео не нужно было, да, а вот чисто вот как вот видеорегистратор, вдруг если что случится, то, в принципе, бы и бог с ним, можно было бы оставить. Ну, видите, я же немножко так блогер, да, много с вами в микрофоне за рулем. Мне звук нужен. Я-то сам иностранец, да, так сказать, немецкий мой не родной, знаю, так его хватает только лишь для небольшого общения, а все равно бывает, если кто-нибудь разговаривает плохо по-немецки, аж смешно иногда. А что вы хотите? Есть, ну, некоторым людям не дается. У нас вот на работе работает, вот поляк, я же, наверное, рассказывал, нет? Он давно в Германии, а разговаривает по-немецки хреновенько. Ну как, его, конечно, поймут, но он, допустим, глаголы не склоняет. Допустим, ich fahre, я еду, да? А он говорит ich fahren, я ехать. Ну, это я просто пример привел. Ну, видать, не ставит цель себе хорошо научиться. Очень хорошо. Как хочется, ребята, съездить куда-нибудь отдохнуть. Вот у меня конец июля и начало августа, там неделя. Отпуск будет небольшой. Хочется куда-то уехать, ничего не делать, отдохнуть.
расслабиться. Но не могу. Долги. Денег на это нет. Но детей возит, а повороты не включает. О Мерце вообще ничего нельзя плохо говорить. Наш бундесканцлер. А то, если кто-то узнает, суд будет, штраф как минимум платить. Он смотрел, Ойген Шмидт, наш в Бундестаге сидит, русский немец. Ну, он с Казахстана, наверное. Но все равно один из нас. Так он, говорит, какого-то мужика где-то суд был, да? Где-то что-то, где-то комментарий оставил. И он не сильно нашего Мерца обозвал, а как-то там назвал его, что он врун или что-то такое, не помню. И что-то, сколько же ему присудили штраф? Я боюсь соврать. 30 месячных зарплат, что ли? Ой, месячных, дневных окладов, что-то такое. Вот, допустим, если, например, 100 евро в день человек зарабатывает, например, да, это что получается? 3000 платить. Только то, что он что-то там высказался не очень хорошо о нашем бундесканцлере, что это может подмочить его репутацию, подорвать доверие к нему. Так к нему и так доверия нет у абсолютного большинства. Я не обзываю. Я просто рассказываю случай, который случился. Слышите? Алло, ку-ку. За мои мысли-то никто, думаю, меня не накажет, не оштрафует, суда не будет за мысли. Главное, что общественно так не высказываться. Ну а то, что этот бундесканцлер, то, что вот при мне наихудший, это точно, да. Ну, это не беляйдинг, ну, не оскорбление, это просто констатация факта. Тут не поспоришь. Это наиплохейший, из которых я знаю. Мы когда документы подавали, еще вроде бы Гельмут Коль был, а когда приехали в Германию, уже вроде бы был Герхард Шрёдер. Вот они были хорошие. Особенно, мне кажется, Гельмут Коль. Герхард Шрёдер тоже был хороший. А потом понеслось все хуже и хуже. Мы думали, Шольц это дно, да? А оказывается, нет. Оказывается, этажи еще вниз идут. И дна, наверное, практически нету. Ну да, человек подневольный. Он не хозяин сам себе. Должен слушаться там кого-то, не знаю кого. Что там сзади творится, вообще ничего не вижу. Все мокрое. В общем, поставлю сейчас машину заряжаться. Вдруг проснусь и куда-то надо ехать. Все. Спокойной ночи, малыши. Я пошел делать бай-бай. Хороших выходных.